В Башкортостане ученые разрабатывают биопестициды нового поколения. Речь идет о препаратах, которые должны защитить картофель от вирусных заболеваний и грибков, а еще повысить урожайность сельхозкультуры. Проект ведется за счет гранта Российского научного фонда, причем свой интерес проявляют ученые из Беларуси. Даниил Байков расскажет далее. На климатокамере мы проводим исследования по изучению влияния биопестицидов. А именно применение новейших биопрепаратов на картофеле сорта башкирский. Ведь в составе биопестицидов компоненты эндофитных бактерий и хитозана, природного вещества, полученного из панцирей ракообразных существ. Перед посадкой корнеплодов и до цветения, то есть дважды, специалисты распыляли средством листья растений. Два вида картофеля. В этом варианте применяют биопрепарат, а здесь нет. Результаты показывают, использование биопестицидов благоприятно действует на растения. Фаза цветения наступает раньше на 10 дней. Разработчики говорят, препарат призван защитить сельхозкультуру не только от засухи и влаги, но и от вирусных заболеваний и грибков. Повышается урожайность и качество клубней. Повышается содержание крахмала. Тем временем научные сотрудники анализируют с помощью центрифуги молекулы рибонуклеиновой кислоты картофеля. Изучение биохимических параметров растения – процесс не быстрый. На исследование частиц ДНК и РНК уходит от 1 до 3 месяцев. Первый результат – то, что хитозан, кофейная кислота, феруловая кислота более удачно повлияли на развитие, то есть растений, клубней картофеля. Они стали более устойчивыми. Ученые заняты проектом уже 3-й год. Осуществляют за счет гранта Российского научного фонда в размере 17 миллионов рублей. Интерес к разработке биопестицидов проявляют и ученые из Беларуси. В рамках зеленой революции для защиты растений используется экологически чистый препарат. В перспективе мы будем подавать заявку на патент. Участники испытаний надеются на то, что будущий биопрепарат положительно повлияет на сельское хозяйство и обеспечение продовольственной безопасности страны. Даниил Байков, Вадим Исламов, Мунир Вильданов. Новости Уфа.